Всем привет, я агент Мелон-младший. Сегодня работа немного затянула. Непонятно почему. Нужно выбираться отсюда. Посмотрю код 30 45 96 96. Сейчас, а где молоточек? Все-таки молоток. Так, еще 5 96. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, Погоди-ка, это тут не так. что-то здесь не так. Вроде все просто, как бы. Видимо, показалось. Так, еще раз. Кто запомнил пароль, тот молодец. А я его буду вводить. Так, сейчас. Вот. Открыть. О, засов. Получается, в этих шкафчиках ничего не будет. Получается, сейчас что-то делаем. Открываем вот этот ящик, бежим, закрываем вот это и Нет, нет. Какого черта? спим. Теперь этого человека ждем. И чтобы вы понимали, раньше в старых версиях метели в засове был... Ой, вот эти зачатки, вот это... Так, погоди-ка. Там был всегда вот этот засов. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, пацаны показалось. Не понимаю, почему у меня новогоднее обновление. Что я потом попробую? Все в одном месте. Посмотрите, тут просто все в одном месте. Смотрите, я сейчас всю игру сразу пройду. Смотрите, это какой-то реальный спидран. Черт! Какого черта? Ждем этого пьяненького чипипека. Дубавку. Ждем Кавка. Какашка. Какашка. О, видите, что он мне принес? Так, погоди-ка.
кстати, это вот нам... Что-то здесь не вот так. эта верхушка напоминает ФАМАС. Верхушку Видимо, показалось. почему-то. Я не знаю, мне почему-то оно напоминает ФАМАС. Так, сейчас проверю. Смотрите. Черт! Что это за шум? И это его прошлое прошлое. Она будет под один глаз. Если мы ее уберем, Давай быстрее! и возможно мы будем тоже Где ты, черт возьми? баскетбола, да. Я запишу. Мы сейчас просто будем спасать жертву. Это будет похоже на из частей. Вот, ну, глав. Таких прекрасных частей. И все. Ну все, тогда на этом моменте всем пока, всем удачи, всем хорошего просмотра, кто будет смотреть, если что.